Вообще-то, сейчас, наверное, будет крутой видос для YouTube. Я первый раз в жизни в мотоцикле. Завел я, кстати, сам. Обрати внимание, что там задержка небольшая такая есть. Да. Люфтик такой, скажем так. Вот, соответственно, так резко не газуй. То есть, да, нажимаешь, лапку вверх, вот он. Вот теперь плавник отпускай и подгазовывай. Ну, готовься, что тебя вперед потянет сейчас. То есть чуть наклонись, возможно, вперед к голову. Все. Видишь, я говорю, он так это резво довольно. На первую передачу. Да-да. Ладно, догоним, если что. Смотри, если... Да, вот на первой скорости вообще очень... Он очень такой, да-да-да, колбас сильный. Миш, тормози. А это сцеп нажми, сцеп нажми. Вот, все. Да, вот самое стрёмное это к тормозу. Тут, ну, боишься тормоза, потому что кажется, сейчас как не так его нажмешь и дернешь газ. Ну да, есть. Кстати, чуть вперед делаешь, прям уже намного. Ну да. Смотри, на это самое, на первой скорости сильно вот так не газуй, потому что движок греется сильно. Мы тогда спалили прокладочку на глушаке, наш задымилась, блин, от этого. То есть, если хочешь чуть побыстрее, лучше вторую скорость. Попробуй вторую, да, включи. И это самое, она гораздо плавнее идет, ты сам почувствуешь. То есть они, блин, проще в 100 раз. Ее можно слегка газ открывать, он будет потихоньку тоже катиться. То есть не обязательно, это не значит, что ты со всей дури сейчас поедешь. Вот смотри, когда в поворот не входишь, я обычно как делаю, вот чувствую, не попадаю в радиус, я сцепу нажимаю, ногу выставил и спокойно докатываешь спокойно его. Пробуй вторую. Что экранчик погас, она снимает все равно, да? Все остались живы, так неинтересно.